Аллилуйя! Святой Отец, Господь, Бог, Ты сейчас здесь, в доме, в Своем доме царствуешь. И Ты собрал детей Своих за круглым столом. И открываешь наши глаза этот псалом, даешь силы идти дальше вразумляешь, наставляешь. Мой Бог, такое возможно только в Тебе. Мой Бог, да святится имя Твое на небе и на земле. И мы будем непрестанно прославлять имя Иисуса Христа. который пришел на землю по слову Твоему и исполнил то, что Ты Ему заповедал в кротости, пошел на крест Голгофы, исполнил всякую правду и забрал мой и Твой грех. Мой Бог,

которого я уповаю. Я благодарю тебя за эту возможность. Я благодарю тебя за церковь святая земля, которая стала для меня домом. Аллилуйя. Аллилуйя. Давайте прославим Господа. Спасибо, Левиты. Вас, спасибо. Не может остановиться. Приветствую церковь. Выпала честь стоять у алтаря Божьего. И это его слава. Не мои заслуги, тем более не мои заслуги. Это все Господь. Вы знаете, выпала честь говорить сегодня о молитве. И я размышляю уже дней 10 о проповеди, составляю проповедь, но дивным, чудным способом Господь в молитвах через людей дает понимание, разумение о том, что я забыл о славе Божьей в своей жизни. Я сейчас объясню про что я. Наши молитвы, проявление наших молитв, когда оно уже свершается, это слава Божья. Когда Господь отвечает, и знаете, я начал забывать, но мне через людей показывает Господь, насколько Он много очень много сделал для меня через молитвы людей. Из чего хочу начать, это первое, наверное, кто за меня молился, это моя мама. Она молилась непрестанно 33 года. Молилась и не унывала. Молилась и не унывала. Ну, я думаю, у него унывала. И много раз унывала. И плакала много ночей. Но знаете, Господь ее поддерживал. Здесь собрались уже семья, и я не буду рассказывать, откуда я, кто я, что я. Тут все знают обо мне. Да, это за не будет, Константин Сергеевич. И лавочки тоже. Но Господь в этот момент, когда у моей матери уже опустились руки, и она уехала на дачу, потому что она не могла бороться и смотреть на это, как ее сын убирает. В Одессе один человек, молодой пастор, получил откровение на сердце и начал молиться. Молился сам, молился командой. И знаете, это не люди подмешали так. Это сделал Господь. И Господь привел меня в Одессу. Этот пастор Денис Григорич. Вы знаете, я хочу... Чем он меня удивил тогда, когда он меня встретил на вокзале? Чем? Чекушку купил? Нет, это не он, это другой человек купил. Он не покупал, он пастор был молодой. Он мне сереты купил. Ну ладно, шутки шутками. Знаете, мой автобус опаздывал на 3 часа, если я не ошибаюсь. Я должен приехать примерно в час, но с опозданием в 6. И у меня не было ни телефона, ничего, и вообще ничего не было. Я, мне женщина дала телефон, чтобы ему набрать. Я набираю, я говорю, вы, наверное, меня не дождетесь, но я опаздываю. Он, ну я подожду. Я говорю, не 10 минут. Он, ну я подожду. Я говорю, вы не поняли, я опаздываю там 3-4 часа. Он, ты что, не услышал? Я дождусь тебя, я встречу, не переживай, едь. И знаете, с моим мышлением на тот час, я не верил этому. Ну что меня ждать? Какой-то алкоголик едет с Харькова. Ну. Но знаете, когда я нахожусь уже сейчас, я понимаю, его открытое сердце, любящее сердце, но знаете, о чем я хочу сказать, что его молитвы от матери к нему Господь передал. И я шел дальше. Я вырос на молитвах. И стою сейчас на чьих-то молитвах. И знаете, размышляя об этом, я многое позабывал, что сделал Господь в моей жизни. Проходя короткий путь, там год, уже в церкви, уже вроде и все хорошо, уже не помню, что я алкоголик. Так случается такой момент, что, знаете, вот бывает накипело. Ребята с реабилитацией меня поймут. Вот это вокруг бу-бу-бу-бу-бу-бу, ты бу-бу-бу-бу-бу, и все бу-бу-бу, и в принципе, что я тут делаю? И знаете, я помню тот момент. Я собрался домой. Александр Валерьевич, он реально ты домой, я говорю да я домой, и вот мне, я разговаривал в воскресенье с Олегом, он говорит представь, я помню, он говорит я помню, как позвонил Александр Валерьевич и говорит, что он домой собрался, и знаю Олега Валерьевича, он говорит дайте я с ним поговорю, Дай, на, на, наберите его, дайте мне телефон. И знаете, что самое интересное? А не было такого, такой возможности. Вот такой возможности у него не было. И они троем еще, Владимир Викторович, не знали, что делать. И тогда в молитве, в молитве, они согласились в молитве. Я вспомнил этот день. Они помолились. И знаете что? Я ложился спать, вот это бу-бу-бу-бу-бу-бу, и еще раз бу-бу. И настолько бубу, что я уже вещи сложил. Но я проснулся. Нет. Я проснулся. Вы знаете, Господь так ответил на молитву, что я проснулся, у меня не было ни ропота, ничего. У меня был здравый ум. Это очень, знаете, это редко в моей жизни было. Но я помню, что я проснулся ясно, четко, понимая, где я нахожусь, понимая, какие меня люди окружают. И я сейчас говорю про то, что с какими мыслями я проснулся, что в принципе, в принципе человек с открытым сердцем меня принял в свой дом. А я бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ребята, которые меня окружают, мне служат. И не просто служат, а терпят. И знаете, в принципе, Господь так мне ответил, что я понял все. И я остался. И я остался. И слава Богу, уже почти пять лет. Сначала на Дениса Григорьевича молитвах, теперь он передал эстафету Андрею Анатольевичу. Да, я иду пять лет, и я благодарен Богу и этим людям. И не просто этим, а всех, кого я перечислил, и многих тут нету. Но я жив благодаря вашим молитвам. Кто-то там зевает уже. Вы знаете, это все молитва. Есть еще одно свидетельство Божьей славы в моей жизни. Я когда-то на реабилитации услышал этот стих. Еремея 33.3, все его знают, воззовите ко мне, и я отвечу тебе, покажу тебе великое недоступное, чего ты не знаешь. И знаете, я не понимал, что такое, что я не знаю, ну что я могу не знать. Ну знаю, в принципе, все. Это я так думал. Но знаете, когда смотришь по сторонам и видишь это все у других, ты начинаешь, наверное, желать просто тоже в своей жизни. Я объясню, к чему я. Далеко, там мне лет 15-20 было, обычный двор, обычные друзья и одноклассники. И все друзья как друзья, но у одноклассников семья, дети на работу ходят. А ты на лавочке, на лавочке, на лавочке, на лавочке, и опять на лавочке. Да. Только на лавочке и на лавочке. И вот так вот 18, 20, 25, 30. И вот так вот. И ты начинаешь мечтать. Я хочу это. Я, я начал мечтать о семье, о простой семье так, как у обычных людей. Мне не надо было заоблачно, но я понимал, кто я. Я понимал, что я и что я могу дать. Бутылку пива и то на двоих. Ну, это правда. И знаете, я не верю, я никогда не верил этому, что со мной может такое произойти. И уже будучи на реабилитации, знаете, я помню, услышал, что а ты вообще молишься об этом, о своей мечте? Ты у тебя есть мечта? Я говорю, да, я бы не помню, кто задал. Есть мечта? Я говорю, конечно, есть семью. Обычную семью. Мне не надо там это, обычная семья. Она говорит: а ты молишься за это? Я говорю, зачем я мечтаю? Что надо молиться, еще и молиться. И мне старший служитель говорит, молись. Ну, ты же утром молишься, я молюсь. Ну, помяни там 5-10 минут, сколько вообще хочешь. И я начал молиться. И знаете, я очень долго я не получал ответа. Я забывал за эту молитву. Но она всегда возобновлялась. Возобновлялась и возобновлялась. И вот по прошествию пяти лет молитвы, неотвеченные молитвы. Я хочу сказать, что у Бога есть такой ответ, как нет. Он а бывает в молитвах, что ты получаешь ответ нет, не сейчас. Есть на подсознательном уме, что ты понимаешь, не сейчас. И ты говоришь, в принципе, что не сейчас? Я ж уже готов. Я ж уже принц в белой футболке. Он говорит, не сейчас. Ну, знаете, я просто хочу сказать, что я никогда в жизни. Не поверил, что я могу познакомиться вообще с человеком, с девушкой, общаться. Ну, я два слова не могу связать. Но дивным образом я просто могу засвидетельствовать. Дивным образом я познакомился с этой девушкой, и вот вчера... Вчера, да, вроде вчера. Мы узаконили. Мы совершили одну правду. Мы законно... Кесарю отдали Кесарева. Закон это подтвердил, получил. Осталось благословение церкви. Я жду. Ну, она тоже. И знаете, я бы никогда не верил этому, если бы я не молился. И ты знаешь, бывает такое, что Господь, ну, ты молишься от чего-то, молишься, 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 а Он говорит, нет, не останавливайся. Не останавливайся, Он покажет тебе невероятным способом свою славу. Вы знаете, что Господь хочет прославиться через Тебя, особенно через нас, через Вас. Особенно Он уже избрал нас, Он уже прилепил нас к церкви. Не просто так, не просто, чтобы мы просиживали там на скамейках. Он хочет прославиться, сын хочет прославить Отца через нас. Когда-то он молился этой молитвой за учеников своих. Он говорит, мы с тобой уже соединились. Но я молюсь за них, которых ты мне дал. Не за весь мир, а за этих людей. Он говорил конкретно о тех людях, которых они здесь, вот, в этом зале. Все мы Божьи люди. Молитва – это очень сильное оружие. Это очень сильное оружие. И к чему я это все говорю? Что я забываю иногда за это, за эту силу, которая на мне, которую Иисус Христос дал даром. Он получил от Отца и дал нам. И очень многие, я слушаю, с кем общаюсь, пренебрегают этим оружием. Очень многие. Все, и служители, и просто прихожане. Очень многие пренебрегают этим оружием. Хотят все справиться своими силами. Я осознал, вот готовясь к этому слову, я осознал, что своими силами я не прошел нигде. Только до лавочки с подъезда вышел. Это были мои силы. Все остальное провели меня молитвы людей. Вы знаете, хочу еще короткое слово сказать тоже по молитве. Смотрю на Игоря. Он когда-то 4 года назад добавил меня в группу, в ночную молитву. Все-таки ты добавил, не я сам. У нас спор просто. Дебаты, не спор. Это. И знаете, в этой группе я вот могу ее полностью открыть, Еженедельно прославляется Отец. Еженедельно. И ребята знают это. Разрешаются нужды, исцеляются, воскрешаются. Там столько чудес. Да. Да. По откровению одного человека. Но иногда в эту группу уже... А, группа, то да, пролистнул дальше, знаете, как тикток именно. Ну, я каюсь. Со временем. Я хочу сказать, что происходит со временем. Дьявол ворует, мир этот ворует, суета это ворует. Это все воруется, слава Божья, в наших жизнях. Этого не было, когда я не пришел в церковь, но в церкви уже пять лет. И я это понял, и я это понимаю, что слава Божья здесь, на этом месте, в церкви, святая земля. Давайте воздадим Богу славу. Левиты могут выйти? Будете выходить, если хотите. Вы знаете, я хочу, чтобы мы сейчас вместе согласились в молитве. Вот Господь побуждает за людей, которых нет здесь. За тех, кто отступил. Очень много людей вот за мои пять лет ушло. А здесь есть в зале, кто и 10 лет, и 15 уже с Господом. Еще больше, в два, в три раза. Это тысячи. Это тысячи погибших людей. Тысячи. Я хочу помолиться сейчас, чтобы Господь услышал этот зов, эту молитву. Вы знаете, Еремея 29, 12 стих пишет: "И воззовите ко мне, и пойдите и помолитесь мне, и я услышу вас". Я хочу, чтобы мы все помолились за людей, которых Господь уже избрал, но по своим каким-то амбициям, по своим каким-то грехах, по своим каким-то... убеждения отошли, ушли от него. И я знаю, что Господь услышит. Господь приведет их в дома. Вадик, Саша, открывайте еще дома. Сейчас, сейчас пойдут. И это слава Божья. Это то, о чем я забываю. Что еще много-много людей, много-много друзей. Они не в церкви. Отец Небесный, я взываю к Тебе, Отче, и я прошу Тебя, приведи детей своих. Ты любящий Отец. Мы знаем Тебя как любящего Отца. И Твоя сила, она воскрешает любого, кто возовет имя Господня. И я прошу, прославься, Отче. Прославься, Господь. В церкви Святая Земля, в откровениях людей. Прославляйся, Отче. Аллилуйя. Аллилуйя.